Шелти и доберман жили отлично. Это была самая лучшая пара, которую все знали. Но однажды... Доберман, я больше не хочу с тобой общаться. И вообще, в принципе, быть вместе. Мы расходимся. Я нашел себе другую, богатую, хорошую, обеспеченную пару. Прощай навсегда. Что? Ты об этом еще пожалеешь навсегда? Ты будешь завидовать, ведь я найду себе такую пару, что ты будешь в шоке. Привет, я Герда. А ты? А я Джон. А я ее много в чем подозреваю. Джон, я знаю всю правду про нее. Прошло целых 3 года. Доберман долго терпел измены и так далее. И вот однажды он пришел домой и узнал о измене Шелти с каким-то непонятным парнем. Да как ты вообще смеешь мне изменять с каким-то непонятным? Ты знаешь, мы уже около 4 лет вместе, а ты себя так ведешь. Тебе вообще не стыдно передо мной, Роза? И что? Допустим, он обеспеченнее тебя и в 2 раза лучше. Да как ты вообще спеешь, чтобы я кричать? Я тоже имею право на тебя кричать. Если зарычу на тебя, то все, ты сразу испугаешься, а еще я от тебя ухожу навсегда. Пока-пока, бедняк. Пока-пока, неудачник. Так Джон и Роза расстались. На следующий день в 10 утра в парке. Эх, мне совсем нет пары. Я даже своего места никак не могу найти. И не понимаю, с кем мне еще быть, чтобы у меня была хорошая пара, и меня никто не обязал. И не просил денег, как будто бы я банкомат, и все должен для нее. Привет, красавчик. Чему вы тут забыли одни в 10 утра в парке? А еще почему мы грустим? Что-то случилось? Я хоть и не имею права влазить, может, что-то личное, но все равно. Да меня просто в очередной раз девушка любимая бросила. Мы с ней аж 4 года встречались, а она взяла и бросила. Вот, как-то так. И это Шелти, Роза, может быть, ты ее знаешь? Ну да, припоминаю такую. А, да, я ее знаю. А, сожалею тебе очень. А как тебя зовут-то хоть? Мы до сих пор не познакомились с тобой. Я доберман. Джон, точнее. А я порода Малинуа. Зовут меня Герда. Мне приятно иметь с тобой дело, Герда. Мне очень приятно с тобой познакомиться. Ну что, пошли погуляем тогда по парку, а то нам скучно будет. Да, конечно, пойдем. Классно погуляли, конечно. Стоп, а что за там звуки? Пойдем проверим, пожалуй. Да, классно погуляли. Ну да, пожалуй, пойдем аккуратненько проверим, что там происходит. Пугал нас, щеночек, зачем ты нас так пугаешь? Извини, что я вас напугала. Я просто играла в кустах. О, какая очаровашка. Мы тебя к себе заберем. Да, мы тебя к себе заберем. Ты такая милая. Как тебя зовут? Меня зовут Юки, я еще малышка. Я бортер колли. Я люблю играть в мячик. О, милашка, мы тебя точно заберем.